Доброе утро, друзья! Сегодня 3 октября 2022 год, на календаре понедельник. И вы на моем канале «Жизнь за чертой города». Друзья, меня зовут Денис, и я живу в Сибири, в Кемеровской области. И по традиции хочу вам сказать о нашей погоде. Сегодня очень морозное утро. У меня градусник показывает минус 8 градусов. Все вокруг в инее, все заснежено. Все блестит, все стеклянное. Но я не унываю, потому что интернет-прогноз сегодня на день сулит плюс 8 градусов тепла. Вся неделя будет теплая, а в среду нам обещают дожди, и ночные температуры из минусовых превратятся в положительные плюс 5, плюс 6 градусов тепла. Видите, все вокруг белым-бело, это не снег, это мороз, это иней. Все замерзло, даже прикасаюсь к листочку на дереве, это все стеклянное, хрустит, ломается. Собачки мои бегают на вольных хлебах, только что поели. И сейчас вольно разгуливают по огороду. Ну что там, мой Лукашка? Как у тебя день проходит, дорогой? Веселишься? Или грустишь, а? Котейка. Вот смотри, собираем, давай длину к стене. Примерно 260. 2,60. Давай вот так вот сразу. Ну это плюс-минус. Смотри. У тебя тетрадка далеко? Да я не стал. Ну 2,60 отнимай, короче, смотри. Рейка с каждой стороны по 5 центов уже минусуется. Уже минус 10. Ну, 2,50. 2,50 плюс вагонка. Сколько вот она? Среднего. Ну, так, 1,5 сантима. Плюс рейка вот это 2. Еще 3 санта. Итого 6 еще минусуем. Ну давай, грубо говоря, 10. Итого 20 центов выходит. В общем, минусуем. 2,6. 2,40. 2,40 получается. 2,40. 2,40 у тебя. Дверь 70 сантиметров у тебя. Ну. 2,40 минус 70 центов. Метр 70 остается. Метр 70. Печка теперь у нас. Сама, вот она, грубо говоря, по краям. Ну, 45 сантиметров. 45. 45. 7. Метр 30 остается. Метр 30. Вот этот метр 30 надо поделить нам пополам. Почти. Ну, по 65 сантиметров. 65 сантиметров. Ну вот. Ну тут реально же дверь сдвинута. Ну, да, в принципе. Но у нас еще кирпич встает же. Вот так вот обкладывается будет. Я думаю, все равно, Лёнь, ну сантиметров на 20 мы ее подвинем дверь. Ну да. 20 сантиметров уже весомо. Ее? А? Куда Как? открывать? По пожарной безопасности должен открыть и выбежать. Ну, Вот она так же будет классно, как она у меня то открывалась. есть так и Только оставляем. маленькая, она у меня сейчас была вот здесь вплотную, а мы ее сейчас вот сдвинем, вот так хотя бы сделаем. Ну, в принципе, вот она. Так она и будет. Вот она, смотрите. Если стену у нас выравнивают примерно, как мы планировали. Вот 15 сантиметров, да, грубо говоря. Вот у тебя чистовая, вот она будет, баня. Ну. Грубо говоря, вот он, почитаю по бревну, от фундамента до фундамента. Дверь, вот у нас 70 сантиметров, да? Получается, здесь у нас до фундамента будет метр. На 30 сантиметров мы только дверь сдвинем, вот здесь вот. Косяк будет. Ну. Вот и максимум, что мы можем сделать. Ну так. Либо мы печку сдвигаем туда еще маленько. Ты маленечко сдвини, мы же с тобой дома говорили сейчас. Да, Ты говоришь, сдвинем. давай к стене сдвинем. Я говорю, давай. То есть она где-то стоит вот здесь. Все, нормально. Да, и кирпичом выложим, и все. А остальное зашить этим гидроизолятором. Все, давай так тогда. Вы куда крышу пропилите? Ну, пропилишь там те доски. Ну, а это оставим уже. Ну, сюда печку сдвинуть, вот ее. Так ты всю баню разобрал. Ну, я тебе говорю, проще новую построить. Это ты копаешь под Ну, вот эту. Там площадка будет, а здесь заливку печки. здесь под заливку Ну. печки, а здесь, чтобы тебе брус лег. 2-3 метра, чтобы брус лег 3-метровый. Понял, что? Угу. То есть подзалить да поднять. То есть, ну вот так вот будет уровень пола. Видишь, как выходить.
Так ты всю баню реально, смотрю, уже хорошо еще полок не вынес. Долго заморачиваться. Ну а как по-другому, скажи мне, если кости кривые, мясо не растет. Всякое мясо растет на кривых костях. Не всякое. Ну, фундамент вылез, наверное, конечно. А потом он подливаем больше кирпичами, чем-то непонятно. Сейчас Ярослав приедет. Вообще удивится, скажет батя. Да, скажет, батя офигел. Симба. Опять скажет, Леня сегодня на тротуаре приехал, все разломал, опять переделал. Господи, как ты еще до моего дома не добрался? Ну я же как себе делаю, ты же знаешь. Есть вариант еще лучше. Как вариант. Строить баню внутри бани вот эти старые, новые. Не надо так. А чё? Ну чуть поменьше она будет. Да я же тебе говорю, ее оттуда видно, что она И она просевшая. падать начала. Я же тебе вчера сказал, говорю, заезжаешь сюда и видно, что она падает. И вот они вот эти стропилины, они, смотри, уехали. Он их, скорее всего, ровно ставил, вот все уже не держит, вот, смотри. Я ее не сдвигал, видишь, она не в уровне стоит. Вот это плакать сколько. Ну ты хочешь сказать, это затреснувший фундамент? Да. И что он неровно залит. А причина, почему он треснул? Неровно залит. Там больше, меньше, ведь там на кирпичах не подлит. Если сам просто фундамент лить где-нибудь вместо, не вставлять баню. На все упало, кстати. Я просто сейчас, ну я сейчас еще прикинь, сколько бабла, ты зашел сегодня. Кстати, вся вагонка, все это. Я бы не вышел. Я потому что, знаешь, если ты зовешь, ничего к доброму не идет. Так, съемка идет. Я запикивать не буду. На бумаге рисовать, чтобы ставить. А полы здесь не выравниваю, ничего, просто под печку. Да, под печку ставим и все. Ну а вечером надо сесть, порисовать, как там будет все это выглядеть. Открывай YouTube, смотри, какие те бани каркасные, бескаркасные. Уже от них плясать. Либо из бруса делать 15 на 15, либо стропильную систему. Друзья, мы заехали с Димкой, с Бабаем на берег реки набрать камней для заливки тротуара. Нас попросил Леня заехать набрать камни. Сегодня стояла отличная погода. Днем было около 8 градусов тепла. Солнечно. Видите, река Чумыш абсолютно спокойная. Вода не плещется, нет ни единой волны. День сегодня был погожий, прекрасный. Димка набирает камни. Друзья, по народному календарю сегодня Астафьев день. Либо его еще называли Астафий Ветряк. Этот день в старину на Руси считался порогом предзимья.
Крестьяне наблюдали за направлением ветра. Считалось, что если ветер подует с юга, это к теплу. Если ветер дует с севера, это к холодам. Ну а восточный ветер к ясной и теплой погоде. Западный ветер означал повышение влажности. На Астафьев день, друзья, всегда рубили капусту. Тронутые морозом кочаны получали неповторимый вкус. И сегодня, друзья, 3 октября, в старину крестьяне отмечали праздник Мельника. Мельники ветер считали своим другом, а не врагом, потому что ветер исправно вращал лопасти их мельницы. На Руси не очень жаловали ветер, потому что считалось, что он уничтожает урожай, а мельники, наоборот, дружили с ветром, потому что это было серьезное подспорье в их ремесле. Ветер крутил лопасти у мельницы, которая выдавала муку. Друзья, в старину к мельникам относились неоднозначно. Это была двоякая фигура. С одной стороны, считалось, что это здорово иметь дома своего мельника и получать всегда хорошую качественную муку. С другой стороны, считалось, что без нечистой силы здесь не обойдешься. Самому построить целую мельницу с такими крыльями, лопастями, чтобы она еще молола муку, перемалывала зерно. Считалось, что это не без помощи нечистой силы. Крестьяне думали, что такой человек, то есть мельник, приносил в жертву водяному человеческую жизнь. Ну, то есть толкнул кого-то с обрыва, бросил в омут с головой, либо толкнул живого человека под мельничное колесо, чтобы его размололо, тем самым была преподнесена жертва водяному. Конечно, все это были предрассудки и народный вымысел. Считалось, что ежегодно водяному нужно было напоминать о себе мельникам. И они бросали в воду хлеб, муку, как бы задабривая водяного и прося у него такой помощи, покровительства, тем самым, чтобы водяной их оберегал. Крестьяне были уверены, что от омута до пекла подать рукой, ведь на мельницах никогда не проводили богослужебные обряды. Всегда сторонились этого места. Молодые парни остерегались назначать свидания молодым девушкам вблизи мельницы, потому что считалось, что нечистая сила в облике собаки, либо ветра, который силой раскачивает ветряную мельницу, принимает облик нечистой силы и может помешать нормальным человеческим планам на грядущую жизнь. Русские предания и сказки всячески подчеркивали такое тесное общение нечистой силы с мельниками. Считалось, что водяной всегда гостит у мельника, и наоборот, мельник гостит у водяного, либо русалки моют голову под мельничным колесом. То есть все это такие насказания, которые наводили ужас и страх на крестьян. Крестьяне в былые времена сторонились заброшенных мельниц. Считалось, что в заброшенной мельнице под потолком живут упыри, водятся русалки, обитает нечистая сила. По народным поверьям, случайный путник, который забрел на заброшенную мельницу, случайного путника можно было больше никогда не увидеть, потому что его ждали на столбах черти, под потолком упыри, и нечистая сила полностью проглатывала этого бедного несчастного путешественника. И, конечно, друзья, с этим днем существовали, конечно же, приметы о погоде. В народе говорили, что если сегодня стоит туман, а по воздуху летают тонкие паутинки, осень будет долгой и снег ляжет еще не скоро. Если на еле шишки растут низко, то морозы будут ранними. Если шишки растут высоко, холода наступит лишь в середине зимы, а начало зимы будет мягкой и бесснежной. Ну и следили за направлением южного ветра. Если дул южный ветер,
значит ждали хороший, отличный урожай озимых. Вообще я уже говорил вам, что сегодняшним днем ветер и ремесло мельника были взаимосвязаны. По крестьянским обычаям сегодня было принято заговаривать ветер. Самая старшая в доме женщина сегодня утром должна была кинуть в печь горячие угли со словами «Гори к доброму хлебу». А потом после этого она должна была выйти на крыльцо. Для чего это делалось? По поверью, рано утром мог подняться ветер листобой, который обнажал деревья, срывал листву с деревьев последнюю. Считалось, что такой ветер мог даже сорвать красоту женского лица. Считалось, что этот ветер мог выдуть из печи камни, горящие угли и тем самым навести пожар в жилище. Так вот, чтобы этого не случилось, эта старшая женщина в доме, она и заговаривала ветер, чтобы ветер был тихий, спокойный и не нанес никакого урона в крестьянские семьи и дома. А вечером у крыльца втыкали осиновую веточку, и женщина во время прочтения заговора хлестала ею по земле и по порогу, бросала гор зерна и приговаривала: «Иди к добрым людям». Все эти заговоры и обычаи, обряды относились непосредственно к ветру, чтобы его утихомирить, задобрить, приручить и направить его в нужное положительное направление, а не в сторону разрушения. Ну, друзья, я вам рассказал, чем занималась женщина много веков тому назад, а мужчина по обычаям сегодняшнего дня должен был растопить в доме печь и пойти в коровник, собрать навоз и удобрить им землю. Считалось, что земля, удобренная именно в этот день сегодня коровьим навозом, даст в будущем году хороший урожай. Ну а после того, как все обряды утром были совершены, крестьяне шли на мельницу, благодарили мельника за его нелегкое ремесло, преподносили ему подарки, дары, восхваляли его, но при этом спешили быстренько покинуть мельницу, дабы избежать встречи с нечистой силой. Друзья, мы находимся прямо под самым мостом через реку Чумыш. Честно говоря, я здесь нахожусь впервые. Очень много лет я езжу по этому мосту, но никогда не был под мостом. Видите, я вместе с вами для себя открываю какие-то новые горизонты. Крестьяне сегодня смотрели на березу и на клен. Если лист сегодня опадал не интенсивно и старался удержаться на ветру, то зима ожидалась суровой. Ну, друзья, пару слов о тех людях, у которых сегодня праздник, именины, день рождения. На свет сегодня появляются общительные, дружелюбные люди. Они обладают качествами лидера, всегда впереди, всегда несут инициативу. И такие люди используют любую возможность для самовыражения. Или сюда поддержать беседу. В компании они не терялись, легко знакомились и находили общий язык с незнакомыми собеседниками. Друзья, мы набрали камни и уезжаем домой разгружаться. Ну и что тут получается? Ну да. Сумерки уже, друзья, ничего не видно. Я хотел вам поснимать, что Леня там залил какой постамент под печкой в бане. Но, наверное, получится лишь только завтра вам это показать. Не видно ничего. Я приехал домой. Сейчас традиционно покормлю своих пушистых животных. О, за спиной у меня зажглись фонарики. Смотрите. Как-то стало так необычно светло. Время 7 часов вечера, наверное. Где-то так. Да, 7 часов 12 минут, друзья. Видите, уже сумерки. Симба бегает. Учуяла, что у меня пакет с едой. Мне отдали на работе девчонки для собачек еду. Сейчас буду их кормить. Плюс еще то, что варил вчера. Иди ко мне, моя хорошая, иди. Иди, ах ты, коняга ты такая. Большая. Да, поздоровайся со зрителями. Ну-ка, там что-то Беляш голос подает. Где он? Так, смотрите, друзья, что делает.
Вот воровка. Вот воровка. Мало ты курицу потаскала. Ну куда ты, ага. Нельзя, Симба. Пойдем, Беляшек, домой. Пойдем. Беляш, пошли домой. Симба, ты сейчас будешь получать. Так, друзья, столкнулся с проблемой. Вот это вот наглая рыжая мордочка сперла куда-то поварешку, которую я накладываю для своих собачек, которые накладываю еду. Куда вот она ее могла задевать? Ах, Шкода, а. Ох, Шкода. Ну ничего нельзя оставить. Где поварешка? Где поварешка? Куда ты дела поварешку? Куда ты дела поварешку? Зачем ты ее утащила? И куда ты ее утащила? Так, друзья, мы идем кормить Мишу. Заодно мы посмотрим, как у него дела. Мишу я сегодня практически не видел. Миша, привет! Миша! Миша! Хорошая собачоночка, но тебя не видно. На, кушай, моя хорошая. Кушай. Да, дорогие друзья, очень быстро темнеет. Конечно, вот сумерки. Я заходил, еще было более-менее светло в огород. А сейчас вот уже глубокие сумерки. Так, ну и остались у нас верхние собачки с вами. Идем кормить. Дорогие друзья, ну вот таким был сегодняшний день. 3 октября. Друзья, если вы досмотрели видео до конца, пожалуйста, поставьте пальчик вверх. Тем самым вы способствуете продвижению видео, и другие зрители могут его тоже посмотреть. Гости, которые случайно зашли на мой канал, вы можете подписаться и посмотреть предыдущие видео. Я уверен, что они вам тоже очень понравятся. Друзья, спасибо вам за то, что вы были на моем канале «Жизнь за чертой города». Спасибо вам за то, что вы пишете мне комментарии, общаетесь со мной. Я на них охотно отвечаю. Друзья, завтра будет новый день, новое видео, новые события, новые люди, новые лица, новая история. Я с вами прощаюсь, друзья, до завтра. Будьте счастливы, здоровы и встретимся завтра на этом же канале. Всех обнял, прижал, поцеловал. Всем пока.